Вы знаете, я обычно на побережье и в лесу читала вам стихи. Если хотите, послушайте еще одно стихотворение, которое мне очень понравилось, которое я услышала недавно. А полюбят тебя обязательно за другое, за то, что чужому и невдомёк. Самое, что есть у тебя простое, будет для кого-то и шарм, и шок. Родинка, ямочка или дурной акцент станет кому-то чудом, почти пророчеством. То, что ты и не видел так много лет, кого-то спасает от серого одиночества. И полюбят тебя обязательно не за то, не за то, над чем ты всегда стараешься, но как ты ходишь, как снимаешь с себя пальто, может, как ты плачешь, но скорее, как улыбаешься. Как грызешь колпачок от ручки, ловишь такси или волос отводишь ладонями от лица. Как ты ноешь с утра, как не знаешь, куда идти, и как в фильмах болеешь за подлеца. Может, вдруг ты зевнешь на важной какой-то встрече и сконфуженно сморщишь лоб. И тебя полюбят именно в этот вечер. Не за что-то, а вовсе наоборот. Вот и кончился еще один день.